Ну, задавайте вопросы, пообщаемся с вами о чем-то. Но я не задаю вопрос, я вас спросил. Хотите вы задайте. Откуда будете? Это имеет какое-то значение для разговора? Ну да, мы начинаем разговор, начинаем знакомиться с вами. Ну я из Москвы в данный момент. Понял. А родом откуда? Про себя расскажите что-то. Вы спросили одно, хватит, достаточно этого. Родом с Хакасии, это республика Абакан. Из России живу в Украине, город Краматорск. Угу. А что, почему там живете? Родители еще переехали, когда был маленький. Угу. Это подконтрольная сторона ВСУ? Это Украина, как была, так и есть и будет. Украина? Так. Ну, что расскажете интересного? Задавайте вопрос, что-то расскажу интересненькое. Вот смотрите, все украинцы, вот с кем я общаюсь, да, они утверждают, что воюют с Россией с 2014 года. да? Это правда? Соглашусь с ними. А в каком месте они вою воюют с ним? Какой, на какой территории и в каких городах? Донецкая, и Луганская область, начиная с 2014 года. 1, да. 1 марта 2014 года Совет Безопасности Российской Федерации одобрил решение Пу -да, Путина о вводе войск в Украину. Вот до этого было... В году? Да. Решение было принято о вводе войск? Да. А вы, вы... А какой документ это был? Давайте я покажу вам. Давай. Да. Где это? А, вот оно есть. Прочитайте вслух. Я вам покажу заседание Совета Безопасности. Зачем слух что-то читать? Секретные документы, как документы о начале СВО, также да. не публикуются. И, и у вас секретные документы да, появились? Совет Федерации, Федерального Собрания Российской Федерации постановляет. Это кто там? Это Виктор Россий. Озеров. Президент кто Российской это такой? Федерации на использование. Ну, это такое? Глава коми. Виталия. Глава. У нас Путин. У нас Путин Глава комитета Совета Безопасности Российской Федерации на момент четырнадцатого года. А теперь слушаем внимательно. Вооруженных сил Российской Федерации. Да это брехня, это фейк, слушаем. понимаете, это фейк. Слушаем. Генерального собрания Российской Федерации постановляет: первое, дать согласие президенту Российской Федерации. На использование да. Вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины до нормализации общественно-политической обстановки в этой стране. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его подписания. Принят. Так его подписали? Его подписали? Да, документ был подписан. Можете это Я постав... Путин, это брешня, это брешня, это фейк. Фейк, так, так вы вот, загуглите сейчас. Это же все а есть. А вот смотрите: мы не, еще не закрываем. Еще один вопрос. Не Майки, смотрите, раз вы утверждаете, что вы там да. воевали с Россией, да. а скажите, почему с 2014 -го года по 2022 год ни один не упал на территорию Крыма и вы не отвоевывали Крым, утверждая, что это ваша территория. Так, как... Операция проводилась на территории Харьковской, Донецкой и Луганской области. Эти области было намного проще освободить, чем всю Автономную Республику Крым, где на территории Автономной Республики Крым находился очень большущий флот и военные казармы Российской Федерации. А мы возвращаем, далеко убежал, возвращаемся. Если ты сейчас возьмешь, загуглишь, 1 марта 2014 год Совет Безопасности одобрил решение Путина вводить войска в Украину, ты найдешь ресурсы в большинстве случаев такие, как РИА, Новости, Коммерсант, Первый Российский и так далее. Как ты можешь утверждать, что это фейк, если об этом говорят российские СМИ? Другой вопрос задал. Нет, так ты, не... ты прыгаешь. Ты прыгаешь с темы на тему. То есть мы с тобой еще не закончили обсуждать постановление, как ты уже начал убегать с этой темы. Я хотел, я хочу убедиться, с кем вы воевали на самом деле. В Крым почему не упал ни один, и вы Ещё его не Еще раз повторюсь, Анти... операция началась на территории Харьковской, Донецкой и Луганской областей. На территории автономной республики Крым боевые действия не проводились, так как Украина при ООН обсуждала тему диалога Российской Федерации без боевых действий. Вот почему. Так как в Украине на, на те времена не было настолько большущего количества вооруженных сил Украины, а также техники, чтобы освободить большущий остров, полуостров есть слова, почему вы и туда не нос свой не сували. Вот потому что как раз таки там была российская армия. Я тебе только что ответил, если бы ты меня не перебивал и внимательно слушал, ты бы сейчас не продолжал нести вот эту е... То есть ты мне задаешь вопрос, а почему? Я тебе на этот вопрос начинаю отвечать и ты начинаешь перебивать. Ты не услышишь моего ответа, если будешь все время перебивать меня вот такие вот вы еще раз повторюсь ты не услышишь моего ответа если ты будешь все время меня перебивать ты задаешь вопрос на который я начинаю отвечать и ты сразу же начинаешь перебивать почему вы там не отвоевывали свой крым вы потому что вы боялись российскую армию вот там она и была а с Донецком вы воевали здравствуйте Давай, расскажи мне, как экономика России-то упала. Ну, задавай мне вопрос и обсудим с тобой экономику России. Ну, как она упала, расскажи мне. В каком случае? Давай обсудим. Ну, во всех случаях. Ну, давай с тобой обсудим сейчас, почему Российская Федерация, точнее ее Центральный банк, поднимает ключевую ставку. Начнем Слушай, с. Простого. у тебя методичка за два месяца даже Ты не Ты задал мне вопрос, то есть это, это не моя тема. нет. Ты мне задал вопрос, это не моя тема. мы ее начинаем. Задаю вопрос, почему Центральный банк Нью-Йорк Таймс знаешь? Федерации подняла нью знаешь? Ты будешь отвечать или ты будешь... Так Интерат, я отвечаю вопрос. на твой вопрос, знаешь, как ты ее а Ты отвечаешь вопросом на вопрос? Смотри, газета Нью-Йорк Таймс... Ты Times, учился когда-то? Тебя что? учили Российская... правильно вести разговор или нет? Выпускает снарядов и ракет. Рудмёк Тас пишет, в 10 раз больше, чем Америка и все страны НАТО вместе взятые. Как такое выходит? А знаешь, как это выходит? Норвегия, которая по соседству Российской Федерации, платит в 10 раз больше пенсии пенсионерам, чем Российская Федерация. То есть средняя пенсия по Федерации 24 тысячи рублей, а средняя mm -hmm. пенсия в Норвегии 250 тысяч рублей. А сейчас, к... а сейчас мы возвращаемся... с тобой возвращаемся к теме. Давай вот. к пенсиям, погоди, которой... давай, ты с пенсии не съезжай. Ну, давай, сколько давай. стоит коммуналка в Норвегии? Я 50 от... квадратных метров. Отвечаю тебе очень просто. Отвечай. Норвегия занимает сороковое место среди всех экономик мира. Российская Федерация... Повторяю, сколько стоит Российская... коммуналка? Не нужно перебивать. Я же тебе отвечаю, когда закончу, дам тебе право. Норвегия сороковое место занимает среди э, экономик во всем мире. Российская Федерация пятое место. Российская Федерация занимает первое место по количеству природных ресурсов и по прибыли от продажи. Норвегия даже не входит в топ-20. Вот, продолжаем с тобой дальше. Норвегия занимает, э, то ли второе, то ли в четвертое место по покупательной способности, а Российская Федерация занимает шестьдесятое место. То есть я тебе отвечаю, пятая экономика мира, вот Российская Федерация не может обеспечить себе такую жизнь, как сороко, сороковая экономика мира, Норвегия. Это вопрос-ответ по поводу экономики мира, вот. А теперь мы с тобой продолжаем тему ключевой ставки. Ту тему, которую ты начал. Вопрос-ответ. Почему ваша... Поднимает уже в третий год подряд ключевую ставку? Что случилось? Вопрос-ответ. Жду. Можешь говорить. Тебе право голоса насчет пенсии и зарплаты в Норвегии, сколько стоит коммуналка, сколько стоит налог на машину, сколько стоит бензин и сколько стоит страховка медицинская в год. А потом мы за этой пенсии все учтем. Давай. Еще раз себе отвечаю, чтобы не считать полностью, сколько стоит помидор и сколько стоит литр бензина, можно взять среднюю статистику. Статистика, которая проводится в каждом государстве. Пятая экономика Российской Федерации занимает 40 место, 60 точнее, место по покупательной способности. А сороковая экономика мира, Норвегия, занимает второе место по покупательной способности или четвертое. Буду говорить четвертое, чтобы тебе было приятнее. Вот, я тебе ответил. У меня друг живет в Осло. Если перевести с норвежских крон, зарабатывают 3200 евро, если на евро. Коммуналка у него 850 евро, пачка сигарет 12 евро, бензин полтора евро, налог, налог медицинский, у него четыре с половиной тысячи евро в год. Так вот со всей его зарплаты плюс, плюс налог, который забирает государство 38%, у него остается 600 евро впервые слышу сказки о том, что человек с 3200 евро получает чистую прибыль 600 евро. Что такое? Все, ты об... О чем общаетесь? О разных темах. Кто-то на политику вытягивает поговорить, кто-то на историю, кто-то на спорт. По-разному. Откуда будете? Ну, я живу в Санкт-Петербурге. Понял. А родом откуда? Родом вообще в Донецке родился в свое время. О, земляки. Ну, я родом я из России. Поняли, Не, я родом, а? из... родом из России, но живу в Краматорске. А живу в Краматорске. Хорошо. когда-то Ребята... с девушкой встречался, у нее родители тоже жили в Краматорске. О, видите, как? Были в Крамахе? Да, конечно. Часто заезжали туда. Ну, раза три, наверное. А, и еще был на даче. Ну, это уже под... под, под, под Красным Лиманом недалеко. Я понял. Так о чем хотите пообщаться? Я, я на разные темы общаюсь. Какие предлагают, такие общаюсь. Давно уехали на Россию? Честно говоря, нет э, такой, ну, как сказать, темы, которые не, не обсуждаем, так можно сказать. Да я просто на самом деле без всяких там каких-то моментов, просто решил идти пообщаться просто с людьми, так, спросить мнение, кто о чем, кто о чем думает. То есть, ну, нету никакого вот Слушай, если, вот я сегодня разного... задавал вопрос, никто не хочет обсуждать эту тему. Что случилось вчера в Белогороде с многоэтажным зданием? Слушай, ну если ты хочешь сказать о том, что есть у людей, которые прилетели с определенного направления, ну можно пообсуждать. Но обратно же, я такие темы стараюсь не обсуждать. Почему? Потому что всегда, неважно, где мирные люди, это трагедия. Да я не людей. Мне вот интересует сам факт. А что туда могло прилететь? А что туда могло ну, вот Посмотрите видео, есть, кстати, момент прилета. есть, Там, ви... есть видео, момента прилета нету есть именно момент прилета посмотрите оно есть нету видео Но на ютубе вы его убейте, вы, вы найдете я видел, именно... видео смотрел 11, 11 часов 21 минута внутренняя сторона дома там есть лишь факт взрыва изнутри здания а момента Нет, там... при, прилета нету там есть прилет есть прилет на да на вот этом видео из внутренней стороны. Вы знаете, я э, посмотрел это видео в телеге, ага. честно увидел, э, не готов вам говорить о том, что это видео экспертами изучено и сказано, что вы из этого от меня добиваетесь, что это, типа, правильное видео, Я, но вопрос в том, что здание э, просто так не падает, и если вы подорвали то это тоже не так так я же задаю вопрос есть видео на котором нету момента прилета то есть любой человек у которого есть ноутбук или телефон может замедлить вот это видео что в принципе я сделал и уже тысячи человек момента падения хотя бы какого-то предмета нету. есть момент взрыва это, ну, я не знаю мы с вами одно и то же видео смотрели или разное Но то видео которое видел я там четко есть прилет Хорошо, давайте обсудим, какое именно видео. О каком видео вы говорите? Что вы там видели? Там сбоку стояла камера. Да, вот. Это правильно. второй этаж максимум. Правильно, да. Вот, и если смотреть и присматриваться с левой стороны, там был четкий прилет. Четкий. То есть вы утверждаете, что на видео видно фрагмент какого-то предмета? Я не утверждаю. Я сказал то, что я видел на определенном видео. Я ну, не давайте. понимаю, как бы вы... Давайте я сейчас включу видео, а вы мне скажете, оно или не оно. И мы с вами сумеем замедлить, замедлить видео и посмотреть, да? Вы знаете, я не буду, даже если вы меня сейчас включите, я просто понимаю, как работают технологии, ну, определенные, и что можно некоторые вещи убрать. Я видел видео, то, которое есть. Поэтому... Так я посмотрю то видео, самый, где самый, его найти. Э, самый разумный вариант самый разумный вариант вы подождите о социальных сообщениях так вот видео, видео посмотрим на каком ресурсе мне включить чтобы вот я включил и вы сказали да это этот ресурс слушайте я смотрел в телеграме в Телеграме есть тысячу каналов а то и миллион. ну в каком я могу включить например белгородский официальный телеканал который э, телеграм канал который называется или же добиться. ну то есть я не эксперт. а я утверждаю нет, что того, на что видео. я вчера это видео увидел. а я утверждаю что а там нет момента. то оно не то не знаю. во-вторых, вы включите видео. окей, хорошо. к чему вы хотите этот разговор повести? я вот бы... я пообщаться зашел, они а понапрягаться. ну вы Потому... знаете, вот я сказал, я зашел сюда, услышать мнение ну людей. Я сказал о том, что я всегда против я... мирных. Абсолютно. Я тоже ну, то есть... Вот. Поэтому вопрос в чем? Вопрос в том, что э, вы хотите выяснить истину. Ну, окей. Выясняйте для себя. Нет, смотрите, ну, вы утверждаете, что на видео. Я утверждаю, прилета. То есть вы видели да? видео. И где на видео есть момент прилета? Я, Я вам говорю, сказал, что, это... что это, это. видео неофициально. Это неофициальное видео. Оно не подтверждено ничем. Что там может быть за видео? Это может быть монтаж. Ну, правильно. А, то есть не прилетало. А, ну, вопрос: в чем? Нет, слушайте, ну, смысл не прилетало. Ну. А, был, просто был так, взрыв. Изнутри, изнутри был взрыв. Да, да. Вы меня не слышите. Я вот серьезно говорю. Мы можно с вами поменять тему, потому что я не компетентен в этой теме. Я реально вот э, то, что я посмотрел одной э, строчкой в Телеграме, я не изучал эту тему. Вот вы, я так понимаю, что вы не просто ее изучили, да, то есть вы эксперт в этой теме, да. ну как я, так и утверждаю, что а там я, не было придет. А я просто э, на 10 секунд посмотрел ролик. Угу. Вот давайте, как, когда я изучу эту тему, мы с вами, может, там завтра, не знаю, в рулетке пересечемся, там еще. Так мы сейчас и... можем изучить. Прямо сейчас. Я покажу видео, и вы скажете, это оно или нет. И будем с а вами обсуждать. Нет, знаете, я сам я привык всегда не то, что мне кто-то показывает, а сам увидеть в определенных источниках, что это и не то, а потом мы с вами это обсудим. Вопрос ноль. А зачем вы тогда утверждаете, что на видео был момент прилета, если его не было? Я сказал, то. Что я видел. Так я хочу включить а... это видео. Где его посмотреть? Я не помню, в какой группе я не изучал. Еще раз, вы не можете понять, что просто в ленте пришло уведомление. Я посмотрел. Ну, то есть, как бы вы не вы изучали? изучали. что я сижу, что я сижу сутками и слежу, у меня есть работа, у меня есть какие-то свои дела. Вопрос: в чем я не изучаю? Я выразил своим знакомым да, которые вот в Белгороде, я им выразил соболезнования. Да, я им позвонил, я сказал, когда узнал об этом. Смотрите, вы не знаете, но уверены, что был прилет. Это как вы можете объяснить? Во-первых, было сообщение Министерства обороны Российской Федерации, насколько я это помню, о том, что когда сбили, ракета упала на жилой дом. Получается, я правильно понимаю, что же, Министерство обратно обороны обратно, обратно же грубо говоря, я это тоже увидел сообщение в каком-то из телеграм-каналов. Верить этому сообщению нельзя. Я же еще раз говорю, давайте я изучу эту тему. Мы с вами там пересечемся, не знаю, завтра, там, послезавтра, там, или через неделю. Ну, как-то же рулетка-то раскрутит, и я вам уже буду сознанием дела говорить. Понимаете, одно дело, когда вы сели, изучили весь вопрос, посмотрели тысячу видео, у вас есть там какие-то доказательства, ну, с вашей стороны, как вы считаете, и общаться, и просто человека, грубо говоря, грузить, который видел это 10 секунд всего, ну, это проще всего.

Это во-первых. Во-вторых, опять же таки, вы говорите, что вы видели, не видели и уверены, что там что-то прилетело. Я вам предлагаю, я включаю сейчас видео на любом официальном источнике Российской Федерации. И мы в замедленной съемке с вот этого российского ресурса с вами попытаемся определить, там что-то падало или нет. Смотрите, я не знаю, ваше видео, которое вы включите, является это монтажом или нет, еще раз говорю, называете мне любой ресурс, перед вами вот так вот беру второй девайс, включаю вот это видео, вот, и мы его смотрим в замедленном режиме. Послушайте, вы меня слышите или нет? Я же говорю, я посмотрю еще раз. Да все, а я иду. понял, методичку не завезли, ни один сегодня не готов обсуждать эту тему. Все почему-то мне говорят, что они не изучали. Все свечу, я не вижу смысла продолжать разговор. Если у вас будет методичка, в следующий раз обсудим эту тему. Это же ваша методичка, понимаете?